Праздники – это объятия. Уснуть на диване с ребенком, как Елена Темникова. А вот такая в их семье ель, стилизована под советскую. Сонная Светлана Лобода с дочерью. Елка Лободы, конечно, в звездах. Дети разбудили Надежду Михалкову. У кого нет снимка в пижаме у ели? Сын Анны Нетребко, Тьяго, не нарушает традиции. Николь Кидман и Кит Урбан оставили дочерей за кадром. Снимок влюбленных на фоне ели – еще один милый штамп. Дженнифер Лопес и Алекс Родригес объединили традиции и влюбленные, и в пижамах. Селин Дион не забыла про домашних питомцев. Как остаться незамеченной под елкой, показала собака Валерия Сюткина Джульетта.